Ребята, у нас опять дождь пошел. Но мы готовим уху. Так, Последнее вот, приготовление. Последние штрихи. О. Конечно, это было бы все по-другому, если бы была тарелочка на тарелке. Давай. Что там? Но так вот делается сметанка. Сметанки. Побольше в уху. Побольше. В уху сметанки. Это первый раз я вижу, чтоб в уху сметанку Вот так вот. Ложить. это ноу-хау. Ну мы все готовим, все делаем. Потом мы делаем лимончик. Лимончика мы прям не жалеем. Ой, вообще. Так, это жми прям со всей... Ой. О, Это здорово. Слюни уже потекли. Не лимона, а слюни. от лимона больше слюни. Вот смотрите. Это здорово. И вот это все. И теперь давай зеленочкой. Зеленочкой. Мало зеленки в этот раз. Ну да, потому что мы жарили рыбку и... Ну, все равно. Так. Вот. Здорово. Смотрите. Здорово. Вот дядя потом скажет, как оно. Смотрите, как здорово все. И все вот это размешивается. Вот так. Ой, мама мия. Сейчас я... Нет, еще рано, еще ничего не размешалось. Ой, бля. Ребята. Смотрите. Вот теперь может дяденька пробовать. Вот. Прям вот. Ты же попробуй. Смотрите. Вот, смотрите. Несу дяде. А там не видно. Но, Вот так вот, да. Ощущение это надо говорить. Я просто знаю, что это Бляха-муха, я не знаю. Такую уху я первый раз ем. Ну как? Честно говоря. Ну, говорите прямо. Зашибись. Я просто знаю, что должно быть бомба. Вот. Это бомба. Конечно. Это... Соли маловатенько. Не, нормально. Сейчас со солью нормально. Вообще, дядя, даже еще да, лимончика можно больше добавить. Вот так вот. Не, реально вкусно. Мы сегодня все пробуем, Все здорово. экспериментируем. Ребята, у нас все вкусно. Присоединяйтесь к нам. Мы еще не то сделаем. Ребята, это такая вкуснятина. На уху не похоже, но это уха. Ноу-хау. Жареные головки от рыбы у нас. Ой, это вообще прелесть просто. Это что-то, такой вкус, ну просто бесподобный. Я слюни текут просто. Но это не уха, но и уха. Я не знаю, как ее назвать. Как мы ее назовем-то? Супа-уха, вот так назвали. Попробуем, почему? Костерчик развели. Да, наконец-то. Кое-как. У нас там опять все гремит кругом. Я не знаю, дождь капает. Но он маленький. Но он пока маленький. Не знаю. Да я даже... Я рад. Просто я рад. Ну, он рад. Мы рады. Все рады. А уха классная. Так вот дождь сейчас нас опять зальет. Ну что, ребят? Гремит вокруг, кругом, как и обещали. Ну, мы не отчаиваемся. Сидит. Да. Кушаем уху. Уха у нас вообще обалденно получилось. Это, ребят, нетрадиционная уха. Не понял. Мы сюда, как сказать, накидали все, что у нас было. Получилось супер. Да. Вещь. Нигде вы такое не попробуете. 100 лет не был. Не раз говорил, что 100 лет. Можно Еще поесть, раз. пока меня не снимают. Приятного аппетита.
там еще, вы сказали, 2 травички валять. Всем доброе утро. Утро у нас сегодня туманное. Такое вот у нас сегодня утро. Да, рыбаков много. Рыбы мало. Вид сверху. Такое тут озеро у нас. Красота неописуемая. О, там внизу наш лагерь. Давай. Женщина. Крупничейший. Я. Ну все, друзья, мы заканчиваем вот на этом лапте нашу рыбалку. Вот. Ну что, закончили мы нашу рыбалку учебную, поймали немножко карасиков. Ну, это не главная цель была. Главная была цель научить он того молодого человека рыбачить фидером. Ну вот одним фидерменом стало больше. Довольный. Понравилось. Ну так хорошо посидели, отдохнули. Здорово все. Ну ладно. Всем ни хвоста, ни чуши. Увидимся. Пока.